Здравствуйте, мои дорогие друзья и подписчики! Сегодня я вас решила познакомить одним из чудеснейших рецептов, в котором участвуют два очень полезных продукта, о которых вы все знаете, но, к сожалению, не применяете. Рецепт в приготовлении очень прост и поможет вам как натуральный антибиотик и пробиотик в период вирусных инфекций, вспышки гриппа, при вирусной инфекции желудка, воспалениях кожаных покровов. Что же это за рецепт? Я просмотрела много видео, я нашла на YouTube эти рецепты, но, к сожалению, не дана была дозировка и в каком соотношении, в какой пропорции смешивать эти компоненты. Так вот, эта чудесная смесь состоит из двух продуктов. Мед, который, как вы сами знаете, обладает мощным антибактериальным действием, противовоспалительным действием, противогрибковым действием, а также куркума, действующий компонент, в который куркумин. Куркумин уже известен во всем мире, который является очень мощным антиоксидантом, а также воздействует на развитие, на торможение при развитии различного вида опухолей, в том числе и рака. Вот. И поэтому два этих продукта, как куркума и мед, в совокупности дадут очень мощный эффект. Для того, чтобы приготовить эту смесь, вам необходимо купить мед, желательно мед купить в биомагазине или у какого-то знакомого пчеловода. И куркуму тоже в биомагазине, чтобы она была очень хорошего качества. Смешивать ее надо в следующем соотношении. На 100 граммов меда берете 15-20 грамм куркумы и перемешиваете все деревянной ложкой. При приеме желательно тоже принимать смесь деревянной ложкой, чтобы не разрушать ферменты меда. Вот. Какой же будет прием этой смеси? При появлении, к примеру, первых признаков гриппа или какой-то вирусной инфекции, воспаления, первый день по половиной чайной ложки через каждый час. А на второй день по половиной чайной ложечки через каждые 2 часа. И на третий день принимать 3 раза. Если кто страдает заболеваниями дыхательных путей, желательно принимать эту смесь в течение недели. Конечно же, есть и ограничения в данном случае. То есть, если люди страдают желчекаменной болезнью желчевыводящих путей или желчного пузыря, то эту смесь возможно не принимать, потому что она обладает, куркума сама по себе, мощным желчегонным эффектом. И людям, которые принимают средства, понижающие артериальное давление, поскольку в составе куркумин, который влияет на разжижение крови, соответственно, давление может упасть. Вот. Я думаю, что эта информация была полезной. Следующее мое видео будет тоже связано с куркумой, ее полезных свойствах. На этот раз при приеме куркумы и изготовлении смеси при артрозах. Кому была полезна моя информация, подписывайтесь на меня, ставьте лайки. Будьте здоровы и до следующих встреч!